Всем привет! Мое имя Сахаров Вячеслав, и я преподаватель в компьютерной школе Гилель. Я веду два курса QA Manual в Киеве и сертификацию для тестировщиков ISTQB в онлайн. Друзья и знакомые очень часто спрашивают меня о том, что необходимо для того, чтобы стать тестировщиком. В свое время, когда я выбирал эту профессию, не существовало так много информации и курсов, которые бы позволили получить мне необходимые знания для того, чтобы стать тестировщиком. Любому хорошему тестировщику необходимо три типа знаний, которые позволят ему быть хорошим специалистом. Первое – это знание своего продукта, которое можно получить только в непосредственном взаимодействии с тем объектом тестирования, которое будет на, на вашем проекте. Второй тип знаний это знания технологий, используемых на проекте, рынке, знания конкурентов или же доменной области, в котором работает ваш программный продукт. Эти знания необходимо получать, считая специализированные новостные каналы или же специализированные источники информации. Знания домена являются очень важным для любого тестировщика, так как позволяет сформировать хороший вкус и правильный подход к проверке того или иного программного обеспечения. Третий же тип знаний, необходимый для того, чтобы стать тестировщиком, это, собственно, знания, теории и практики тестирования. В свое время мне было очень тяжело получить именно эти знания, поскольку не существовало такого большого количества информации в интернете и уж точно не было такого большого количества курсов, которые предлагают получить эти знания. Поскольку процесс тестирования действительно сложен и многогранен, мой совет – воспользоваться этими курсами для того, чтобы получить знания о теории тестирования. Скажу честно, как преподаватель курса о тестировании, объем знаний на этом курсе намного превышает объем знаний, необходимый для того, чтобы начать писать код или стать бизнес-аналитиком. Особенностью процесса тестирования является то, что любой тестировщик должен рассмотреть свой объект тестирования с различных сторон и оценить его качество с этих сторон. Именно поэтому любому тестировщику необходим большой багаж знаний для того, чтобы сделать свои проверки правильно и желательно быстро, обеспечив таким образом качество программного обеспечения. Я искренне убежден, что наши курсы по тестированию одни из самых лучших в Украине, и вы сможете здесь получить необходимый багаж знаний для того, чтобы начать работать в IT-индустрии. Если у вас остались еще какие-то вопросы на тему того, какие знания необходимы, чтобы стать тестировщиком, оставляйте свои вопросы в комментариях и до встречи в следующих видео. Компьютерная школа Гилель. Учись ради мечты.